Маленький круг. Комары. За проповеду. А что, никакой проповеди не будет? Храм что-то да? Не наш. Что хочет попробовать? Зелье. Что это такое? Это страшно. Позволяет не кушать несколько дней. Много трав заварено. Да, много трав всяких. О, я снимаю, ты пока комаров шлепал. Тихо, тихо, тихо. Намом Вишну Падая Кришна Прештхая Бхутале Шримате Бхактивиданта Свами Нити Намине Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Нирвишеша Шуньявади Пашчитья Дешатарине. Добрый вечер всем, дорогие друзья. Мы рады вас всех видеть. У нас заключительное выступление. Сегодня мы будем петь Маха-мантру Харе Кришна. Многие из нас слышали уже эту Маха-мантру Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. И что же значит эта мантра? Почему ее так часто поют на улицах прекрасного города Одесса и других городов мира? Этот метод, это возвышенный метод возрождения нашего духовного сознания, который заключается в том, что мы повторяем эти святые имена. Маха-мантра включает в себя 3 слова: Харе, Кришна и Рама. Харе — это энергия наслаждения Господа. Она звучит как Хара, но в звательном падеже Харе. Мы обращаемся к энергии наслаждения Господа. Имя Кришна означает «всепривлекающий». Это имя Верховной Личности Бога. И имя Рама означает «всерадующий». Верховный Господь, Он исполнен всех совершенств. И когда мы обращаемся к Нему по имени, то мы входим с Ним во взаимодействие. Киртан — это совместное воспевание святых имен Бога. Во многих религиях мира говорится о том, что необходимо повторять святые имена Бога. И что самое интересное, что в наш век, в котором мы с вами живем, сейчас век Кали-юга, век духовной деградации. Век Кали-юга, повторение святых имен Бога является единственным средством, способным помочь живому существу достичь совершенства уже в этой жизни. Можно заниматься различными духовными практиками, практиковать всевозможные виды медитации и другого самопознания. Но если человек не обращается напрямую к Верховному Господу, то ему очень сложно выйти из-под влияния материальной природы. И поскольку, как мы с вами уже упоминали, сейчас на дворе Кали-юга, это век духовной деградации, век ссор, век лицемерия, век обмана, век всевозможных войн, век распри всевозможных. Конфликты возникают по поводу и без повода на ровном месте. И в этот век очень сложно нам сконцентрировать свой ум. Очень сложно достичь совершенства при помощи какой-то медитации, поскольку медитация была предназначена для сати-юги, для века, в котором царила благость, гуна благости. Для Кали-юги предназначено совместное воспевание святых имен Бога. И этот метод был привезен из Индии, страны духовности. Привезен его божественной милостью ачарья-основателем Искон, Ачча Бхактивидантой с вами Прабхупадой. Искон — это аббревиатура. Переводится как «Международное общество сознания Кришны». Сознание Кришны — это сознание Бога. Сознание Кришны дремлет в сердце каждого живого существа. Все, что нам нужно, это лишь пробудить это сознание. Сознание Кришны — это не нечто навязанное извне, это не нечто состряпанное, придуманное или выдуманное посредством каких-то иллюзорных заблуждений. Сознание Кришны — это сознание Бога, сознание живого существа, достижение того уровня счастья и гармонии, к которому стремится любой человек. Все живые существа хотят быть счастливыми.
Каждый хочет быть любимым и быть любимым. Это две функции души. Любить и быть любимым. И пока мы не развивем в себе сознание Кришны, сознание Бога, все наши попытки стать счастливыми в этом материальном мире, они не в полной мере будут удовлетворять нас как душу. Поскольку душа, ее природа – это саччитананда, вечность, знание, блаженство. Каждый человек хочет быть вечным, никто не хочет умирать, каждый хочет все знать, и каждый человек, каждое живое существо хочет быть счастливым в этом материальном мире. Мы пытаемся достичь счастья при помощи различных методов, в разных гунах природы. Кто-то в гуне невежества, кто-то в гуне страсти, кто-то в гуне благости. Но воспевание Хари Кришна Махамантры сразу же поднимает наше сознание на духовный уровень, на уровень трансцендентный. Это метод, который рекомендован для всех людей нынешнего века, независимо от нашего возраста, от вероисповедания, от цвета кожи, от пола, от страны, в которой мы живем. Это метод, предназначенный для возрождения нас как личности, как духовной личности. И на какой бы точке планеты мы ни находились, в какой бы планете в этой вселенной мы ни находились, этот метод, он способен достичь и помочь живому существу, душе, достичь совершенства, возродить свои изначальные вечные взаимоотношения с «почему я страдаю?» и как мне избавиться от этих страданий. И единственный метод, рекомендованный священными писаниями, это повторение мантры Харе Кришна или любых других имен Бога, которые доступны нам в традиции, в которой мы находимся. В Шримад Бхагаватам, Священное Писание, есть такой стих: «Критея дхето вишнур, третая яджато мукхаих, два пары паричарьяям, калаута дхари киртанат». В Сатья-югу совершенство достигали при помощи медитации. В Трета-югу достигалось совершенство при помощи жертвоприношений. В Двапара-югу достигалось совершенство при храмовом поклонении. И в Кали-югу, в наш век, в котором мы с вами живем, совершенство достигается при помощи повторения святых имен Бога. Тасмат санкиртанам вишнур, джанган мангалам амхасам, махатам апикауравья, видхи айкантики нишкритам. Тот же Шримад Бхагаватам, величайший мудрец Шукадева Госвами, он говорит, что он обращается к царю и говорит: «О царь, святое имя Бога способно очистить живое существо от всех грехов. Поэтому во всей вселенной нет ничего благоприятнее санкиртаны. Постарайся понять это, и вслед за тобой это признают другие». И сейчас, что такое киртан? Киртан — это когда мы совместно возрождаем наше духовное сознание. Киртан исполняется в следующей манере. Есть ведущий, который ведет киртан, и все остальные участники данной яги, данного бескровного жертвоприношения, они слушают, как поет ведущий. За ведущим следующую мантру поем мы все. Потом опять поет ведущий, потом поем опять мы все. И таким образом мы все вовлекаемся в этот процесс возрождения духовного сознания. И при доступной и хорошей концентрации, при прикладывании усилий в том, чтобы просто слушать. Нам нужно просто слушать святое имя, слушать этот звук, который не сходит с духовного мира сюда, на нашу планету Земля. И слушать этот звук и повторять этот звук. Нужно постараться отвлечься от каких-либо мыслей, поскольку звуки мантры Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, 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 Харе Харе. Звуки этой мантры, они приносят живому существу полное удовлетворение, поскольку это совершенная молитва, совершенная мантра, которая содержит в себе все другие молитвы. И эта мантра уникальна тем, что она нам дает возможность обращаться к Богу лично, к Нему как к личности. У каждого из нас есть имена. И когда к нам обращаются по имени, то нам
становится как минимум приятно, и мы хотим ответить как-то этой личности. Так же самое и Господь. Он личность, у Него есть своя планета, у Него есть образ, у Него есть форма, у Него есть желания, у Него есть друзья, у Него есть окружение, у Него есть атрибуты. Он личность, Он слышит, когда мы обращаемся к Нему, поскольку Он вездесущий. Везде. Кошмар. И таким образом мы можем войти в контакт с высшим сознанием, сознанием Бога, и постепенно, воспевая святые имена, достичь совершенства. Мы сейчас приступим, я еще раз напомню, вот у нас здесь на сцене, пожалуйста, поверните, вот так, да. Вот здесь на сцене написана мантра Харе Кришна, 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 Харе Харе, Рама, Рама Рама, Харе Харе. 3 слова, которые можно петь про себя, можно петь очень громко, можно петь очень тихо, можно... Еще немножко. Уникальность этой мантры в том, что ее можно повторять в любое время, в любом месте, в любых обстоятельствах. Когда нам весело, когда нам грустно, когда мы идем, когда мы прогуливаемся, когда мы работаем, когда мы кушаем, в любом состоянии можно повторять эту мантру. В этом ее совершенство. Вот. И сейчас мы начнем ее воспевать для того, чтобы доставить удовольствие Верховной Личности Бога. Поскольку высшее совершенство – это доставить ему удовольствие. Спасибо большое. Харе Кришна, пожалуйста, присоединяйтесь к этому возвышенному методу трансцендентного воспевания святых имен Бога. Харе Кришна. Харе Кришна. По крайней мере, комары сегодня получат освобождение. Очень много комаров. Массово такое. Ну что, киска, тебе кусок надо? Он не мало. Видишь?
Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare
А что вы снимаете? Кто вы такой? Что вы снимаете? Кто вы? Давай иди. Иди про трусей сел. Иди. Иди потанцуй. Телефон нашел. Кришна, Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама, Харе Харе. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna. Что вам надо от меня? Стоять. Что вы хотите? Куда пошел? Я ухожу Кичери. домой. Я за Кичери. Пожрать, да? Кичери пошел. Прабху, расскажите нам, что здесь происходит, Харе Кришна. Ну вы же сами все видите. Ну здорово, как люди, что люди творят, что люди творят. Очень здорово. А ты что будешь делать? Уже не насидишь. Иди. Харе Харе. Все это. Телефон у меня в руках. Да, это аккуратно. Кадила. А, я не могу мне Кадила. А тут вообще какая-то атака страшная. По-моему, с этой палкой еще больше.
я тут на рубль 70 нажег, а там потом храме. А их еще больше, когда я с палкой начал ходить, за мной. Их еще больше начало ходить. प्रभुपाद की जय, श्री हरिनाम संकीर्तन जय की जय, जय गौर वृंदावन। Все. 9 часов. Все. Да, вот так вот хорошего. Ну что?